Давным-давно. Привет. У меня была большая греческая свадьба. Теперь у меня уже взрослая дочь. Ты подала документы в местный колледж? Вы говорите, мечтая о великом, а выходит, даже и не мечтая. Мы с Йеном хотим хотя бы немного побыть наедине. Как насчет свидания сегодня? Но вместо этого... О, скользкий, как угорь. Пожалуйста, не забудь побриться. Прекрасно выглядишь. Что это вы делаете? Моя родня до сих пор всегда рядом. Родителям нужна личная жизнь. Они вечно лезут в мои дела. Ищи хорошего греческого парня, чтобы потом родить от него детей. Они ходят за мной повсюду. Привет. Вздохнуть не дают. Твоя мама гречанка чувствовала то же самое. Флорида, Техас, Нью-Йорк. Вот куда я буду поступать. Почему ты меня хочешь бросить? Расплата. Но всегда есть... Священник не подписал свидетельство о браке. Элемент неожиданности. Мы не женаты. Я хиппи. Вся моя семья собралась... Кто сказал, что женщина должна быть замужем? Ты всю нашу жизнь? Да будет свадьба! Красота! Чтобы устроить большую греческую свадьбу. Да, сфоткай нас. Оттяни шею. Раз, раз, два, два. Тяни! Хоть я и отступаю, но я всегда буду рядом. Ты не в греческом клубе? Моя жизнь и есть греческий клуб. У нас в роду все женщины сильные. Запомни, Перис, береги свою пулаки. Глаза пошире, колени вместе. А ты, если уж колени врозь, глаза закрой.